Итак, сегодня 23 сентября. Продолжаем тренировать голубей. Продолжаем их гонять. Несмотря на то, что линька идет полным ходом. Вот. Это вот те, которые немножечко поднялись и сели. А это вот садятся. Но вся стая вот над нами. Вот так мы ее приблизим. Все голуби над домом. Высота приличная. Высота просто приличная. Ну, не знаю, голов 150 еще в воздухе. Подходил сейчас ястреб. Немножечко. И опять шарахнулись. Ага. Все равно он не ушел. Где-то рядышком. Где-то он рядышком. Нет, вроде успокоились. Вроде бы успокоились. Вот так вот тренируются. Повторяю, сегодня 23 сентября. Идет линька еще голубей. Активно. Но однако же вот такие полеты. Ветер вот такой. Метров где-то около 5. Ну и было заявлено сегодня, что ветер около 5 метров. Ну вот эти садятся. Ну, основная масса вот тут. Разделились на две стайки. Одна ниже, другая выше. Одна еще выше. Ну там где 1,5 десятка голубей. Выше над этими. Ну вот. Вот такая тренировка. Не было ветра, наверное, неделю. Голубей не гонял. Была полная тишь. А сегодня вот, сегодня... Нет, вчера тоже было тихо. Да и сейчас тоже не сильный ветер. Но несмотря на это, поднимается легко. Поднимается легко. Вот.
Краснорябая садится. Белый, серый. Ну, вот такой очередной полет. На этом мы закончим.